5 августа в эфире Грамматика ТВ Донеччины, вечерний выпуск, его проведу я, Виталий Сизол. Сегодня состоялась пресс-конференция пресс-секретаря СНБО Андрея Лысенко, и он рассказал о том, что украинские войска покинули город Ясиновато. По его информации, войска это сделали добровольно, чтобы поберечь жизнь местных жителей, которых необходимо эвакуировать. В то же время он отметил, что войска продолжают контролировать железнодорожный вокзал этого города. По состоянию на 17.00 в Донецке продолжаются бои в Петровском районе. Жители сообщают о мощных взрывах. Эта информация появилась на сайте Донецкого городского совета. В то же время во всех остальных районах города тоже неспокойные, периодически слышные автоматные очереди. Вот вы на, видите, на видео видите последствия обстрела Петровского района в ночь с 4 на 5 августа. В результате обстрела обесточенными оказались 100 трансформаторных, станций, 40, да, 100 трансформаторных подстанций. Сегодня продолжился на Донбассе Ленинопад, на этот раз в городе Счастье Луганской области. В сети YouTube разместили видео, на котором видно, как военные, видимо, украинские, сносят памятник великому вождю советскому с помощью грузовика. То ли в Донецке действительно начало действовать какое-то организованное вооруженное сопротивление боевикам, то ли обострились отношения между этими боевиками, но в ночь 4 августа в 22.16 на пересечении проспекта Мира и университетской в Донецке было... Сдетонировано взрывное устройство в тот момент, когда в этом месте проходила группа вооруженных представителей Донецкой Народной Республики. В результате 8 из них получили ранения. Вот эти фотографии это с места взрыва непосредственно, которые сделал корреспондент новости Донбасса. Также сейчас популярность набирает видео, опубликованное на Ютубе, о том, как житель Донецка ехал видно на подъезда где-то к городу и в его автомобиль чуть не попал снаряд. Да, это запись видеорегистратора. Как неудивительно, водитель не пострадал. А потом еще комментировал дальше применяя нецензурную лексику довольно таки. Министерство образования утратило связь с некоторыми вузами. об этом заявил первый заместитель министра образования и науки на Донбассе и на Савсун. Однако вот недавно был как раз до меня в студии министр образования и он прокомментировал все эти вопросы и дал исчерпывающие на них ответы. В Луганске начинается гуманитарная катастрофа. По крайней мере об этом заявляют в пресс-службе городского совета, которые опубликовал длинное сообщение на своем сайте. По информации чиновников, город остается без электроэнергии, и вот-вот начнется какое-то необратимое последствие. Центр города без света, воды и стационарной мобильной связи. По информации чиновников, город покинула половина его жителей, однако в нем все равно остается 250 тысяч мирных людей. Сегодня матери солдат организовали встречу с прессой. Это матери десантника 80-го аэробильного полка из Львова. И они рассказали представителям прессы о том, что их дети сейчас находятся в Донецкой области в тяжелых условиях. И в первую очередь это по вине, по их словам, командования, которое не может четко сформулировать цели антитеррористической операции. Раїни дзвонять військовослужбовці, які говорять, іде колона, яку можна на протязі 5-10 хвилин знищити, і ніхто не дає, тому що є керівництво вище, вище, вище. І доки доходить до рівня того, що треба знищувати, вже знищувати нема що. Що робити, ми не знаємо. Ми звертаємося і закликаємо всіх жінок України на 10 -е число на 13 годину зібратися на Майдане независимости на да, это мать десантника, она призвала женщин к каким-то акциям протеста, потому что, по ее словам, военные могли бы уже закончить антитеррористическую операцию, но почему-то не поступают адекватные приказы, и колонны с российскими террористами на границе не уничтожаются. Сегодня был задержан начальник горуправления милиции Мариуполя Олег Маргун. Он был задержан силами батальона «Шахтерск», однако в Горуправлении заявили, что это задержание незаконно. Его подозревают в связях с сепаратистами. И также выяснилось, что прокуратура Луганской области начала досудебное расследование против секретаря Рубежанского городского совета Александра Хоменко, который сейчас исполняет обязанности городского головы. Ему меняют блокирование украинских военных, а следовательно создание террористической группы и террористической организации. В социальных сетях появились фотографии города Шахтерска, этот город, где сейчас идут наиболее активные бои, шли. И по словам местных жителей, там уже разрушения в центре города превысили масштабы разрушений в Славянске. Сегодня, я уже говорил, давал пресс-конференцию господин Лысенко. Он рассказал о том, что вооруженные силы Украины продолжают наступательную операцию на территорию, занятую российскими наемниками. Збройні силы Украины продолжают наступательную операцию на территории, тимчасово зайняті террористами на сходе нашей державы. Вчора ввечері авіація Збройних сил України нанесла потужні удари, знищивши скупчення терористів та бойову техніку, розміщені поза межами населених пунктів. Протягом доби сили антитерористичної операції 26 разів вступали у огневий контакт з терористами в районі населених пунктів Амросівка, Майорське, Сабівка, Березове, Оленівка. Маринка, Якова, Шумы, Роскишне, Каменка, Макарова, Волнухина, Ольховатка, Шахтарськ, Мытевка, Савурмарина та аеродром Господин Лысенко рассказал и о потерях украинских войск. По его словам, за прошедшие сутки подтвержденные потери – это три военнослужащих и еще 46 получили ранения. Он рассказал и об анонсированном руководителями некоторых добровольческих отрядов начале штурма Донецка. По словам Лысенко, даже если штурм начнется, никто об этом сообщать официально не будет, так как это военная операция, и к ней необходимо тщательно подготовиться, в том числе и соблюсти режим секретности. И будут сообщения даваться только по факту освобождения либо Донецка, либо Луганска. було два питання. Перше, Поки що контролюються тероризми, ми не можемо порахувати серед мирного населення. На жаль, ми маю до ще раз сказати, що українські війська не обстрілюють міста і не наносять авіаударів по містам, по житлових районах. Це Единой, Господин Лысенко еще раз напомнил о том, что обстрел городов и мирного населения ведут в первую очередь террористические организации. Луганская Народная Республика и Донецкая Народная Республика. Он рассказал о том, что продолжается минометно-артиллерийский обстрел позиций украинских войск со стороны Российской Федерации. И сегодня была обстреляна группа безоружных украинских военных, которые возвращались с территории Российской Федерации, куда они вынуждены были отступить из-за этих обстрелов. украинских в районе станции Луганской. В Луганській області були обстріляні мінометним артилерійським вогнем з території Російської Федерації. Подальшому росіяни перенесли хаотичний вогонь в глиб території України. Сьогодні о півночі російські військові обстріляли з установок ГРАД позиції українських десантників під Амросівкою. Через дві години з російської території був здійснений артилерійський обстріл блокпосту сил АТО в районі Дякова. Терористи вдалися до нової підлості. Сьогодні приблизно о 6-й годині ранку в районі прикордонного пункту Успенка Донецької області терористи обстріляли колону беззбройних українських військовослужбовців зі складу 72-ї бригади, це 195 чоловік, які поверталися з території Російської Федерації у супроводі підрозділу військової служби правопорядку Збройних сил України. Напад було відбито, на щастя, ніхто з наших військових не постраждав. Нагадаем что на предлодней части на В интервью BBC министр обороны Валерий Гелетей заявил, что война, победа в войне на Востоке наступит быстро, иначе пламя может охватить другие регионы. Ну, в особых подробностей он там не раскрыл, как он закончится быстро, но уверенность такую выразил. И Совет национальной безопасности и обороны опубликовал карту антитеррористической операции по состоянию на 5 августа. Если можно на экран ее вынести. Как мы видим, территория, контролируемая боевиками, на протяжении последних нескольких месяцев сжималась. И Сейчас они фактически контролируют лишь несколько районов Луганской и Донецкой области, а в Донецкой области фактически один район, если по-крупному брать. Сегодня появилось сообщение о том, что телекоммуникационная компания «Укртелеком» восстановила связь Славянский и Краматорский на 95%. Также об этом заявила и компания МТС «Украина» о том, что связь восстановлена в Краматорске и Славянске за исключениями некоторых поселков, где были наиболее жесткие бои. Сегодня пресс-конференцию провел и руководитель группы «Информационное сопротивление» Дмитрий Тымчук. Он рассказал о подготовке боевиков на территории Российской Федерации, о том, что теперь в их состав вербуют не только спецназовцев, но и полицейских, и о примерно их численности. боевиков. Однако основная часть, как раз сейчас в Крымское направление снижает обороты, прежде всего по одной простой причине. У нас и часть батальонов и территориальной обороны прикрывает Азовское побережье. Госпогранслужба тоже контролирует, там есть военно-морской отряд, который контролирует, опять же, тоже прибрежные воды. То есть возникает вопрос их не переброски. По одному там без оружия отсылать э, легально, но ну, это не, не совсем тут вариант. Поэтому идет те товарищи, которые еще в Крыму изъявляют желание воевать на Донбассе в качестве наемников, они все равно идут через Россию. Основные пункты, мы говорили: это Подмосковье, Балашиха, Ростов-на-Дону и под Питером есть учебные центры, где тоже проходит подготовка. В последнее время, мы тоже сообщали позавчера, по-моему, об этом, и вчера, идет тенденция, мы наблюдаем рост среди наемников правоохранителей бывших российских. По нашему мнению, это означает, что просто заканчиваются ресурсы среди желающих. Ну, раньше, если набирали в случае спецназа запасов, которые прежде всего не только боевые действия. Судя по всему, у заканчиваются ресурсы желающих воевать, даже ну, общем-то, неплохие деньги по меркам российской глубинки. И уже расширяют, так сказать, группу кандидатов за счет правоохранения. А Скидки в загале там были? есть какая информация? По нашим оценкам порядка 12 тысяч. Мы, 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 дали оценки там до 15 тысяч. Мы говорим о той информации, которую делаем. При этом я говорю о тенденции увеличения, поскольку месяц назад мы констатировали где-то порядка 50 тысяч. Вчера вечером Шевченковский районный суд города Киева оставил под стражей редактора официального издания Донецкого городского совета муниципальная газета Елена Блаху. Елену Блоху. Ее подозревают в том, что она была, была пропагандистом террористической организации Донецкая Народная Республика. То, что по факту известно, она была руководителем пресс-службы этой организации, однако потом она сложила себя полномочия, что не помешало ей давать довольно-таки резкие оценки в отношении деятельности украинских силовиков и даже публиковать такую иногда провокационную довольно информацию, не подтвержденную реальными какими-то фактами. Сегодня в связи с остановкой канала Северский Донец-Донбасс вновь ограничено водоснабжение Донецкой области. Водоснабжения как такового нет в Красноармейске, Селидово, Димитрове, Новогродовке, в Авдеевке. Тоже нет водоснабжения, потому что не работает донецкая фильтровальная станция. Потребители Тореза и Шахтерска по получают воду только частично. Вода не поступает в Угледар, Волноваху, Новотроицкая до да Кучаевск. Эхо войны разносится по всей стране. Сейчас уже ловят террористов практически по всей территории. На этот раз были. Была поймана диверсионная группа на территории Житомира. Задержали сотрудники службы безопасности нескольких человек, которые готовили там теракты. Они были причастны к сепаратистам на востоке страны. Этим видео службы безопасности мы завершаем выпуск громадского Донеччины. Впереди у нас выпуск Донецкого диалога. Оставайтесь громадским. Руки

Патрон-патроники. понятий, зверніть увагу. Да. Бокер Окер. Чигушки. Масочка. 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 Масочка в этом сама. Звернули увагу. Загатый, Загатый, да, да. Копик установлен в прямом. Как Так.